Мои дорогие любители украинской политики в эфире первая серия второго сезона выборов в прямом эфире. Меня зовут Алексей Дурнев. Мы находимся на трассе Киев Житомир. Мы направляемся в Винницу, где сегодня будет проходить первый день акции политических импотентов. Я имею в виду я Яценюка, Тини Бока и Кличко под названием Вставай, Украина. Ну, честно говоря, придумать ничего более нелепого, чем вставай, Украина было сложно. Мы от Юнику везем а, специальный символ президентской власти. Что это будет, вы узнаете уже в этой серии, но чуть позже. Просто потрясающее шоу, потому что еврей антисемит и человек боксер пытаются поднять всю страну на это, всеобщий протест. Это все равно, что прикольно. Мы, едем просто по тем 4%, которые которых еще не добрали. Хотим оставить машину где-то снимать из Киева приехали. Простите, вы же не пускаете. А? Можно, да? Но я даже а? поставлю, тоже ленько, не едете, Добренько, а едете, спасибо, спасибо. Скажите, пожалуйста, зачем вам список? Не, это не список. Это... Прапора, Кому дают прапора? А кому дают? Ну вот, вы даете. Всем желающим? А нам дайте. Давайте список. Девчонки, сколько за митинг платят? Сколько? Что? Сколько за митинг платят? Без понятия, мы пришли с подружками, не знаю. Вы бесплатно стоите? Мы журналисты, мы пришли. Да, мы, мы журналисты. журналисты. Да, мы сколько за митинг платят? Пацаны, сколько за митинг платят? Що такое? Я перепрошую, ми так. активісти про всю захист праці, заодно їхні так. газети. Тобто нам приємно, що ви приїхали до нас в місто. Можна вас, з цього приводу взяти декілька питань. Так, О, скажіть, будь ласка, підтримуєте опозицію? Е, ні, не ні. Якщо не опозицію, то що підтримуєте владу? Е, ні, я просто хочу, щоб ці клоуни не називалися опозицією. Олег, скажите, правда, что вы приказали своим ребятам бить всех, кто говорит на русском неправда, языке? Неправда. неправда, неправда. Ну, а, а, аронец неправда, ваш не угрожал, обещал, что побьет меня неправда. за то, что ваши, я говорю на русском ваши, языке. Это ваши особистые его питания в интернете. То есть вы, меня не побьет представитель свободы, да? или будет проще не посвятить его? Вы в них коммунисты, вы выбачи не просите. За то, что ваши копти кричат коммуняку на геляк. За то, что ваши копти кричат коммуняку на геляк. А шо, киба коммуняку на <реку> геляк? <реку> Ив, душа с тобой! Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти. Вручаю вам. Чтоб я тебе... Засунул. От Владимира Хорошо. Петрова вам приветик. Чего вы отдали? У нас еще есть. Арсений Петрович должен в руках ее вести. Арсений Петрович, еще одну возьмите, а то вы куда-то дели. Возьмите, вы тоже любите. руку. вы тоже У нас еще. Ярик. Петрович. Арсений Петрович. Как снимал президентская власть? Ничего себе, такие здоровые все. Меня опустите. Города. А, Чего вы не пускаете? Куда вас пустить? Скажи, Петрович. Арсений Петрович. Так кто же не пускает? Пожалуйста. Вы не пускаете. А что вы такое ели, что вы такие здоровые? Это для запястья. Что, что? Як Хто ви за національністю? Хороше запитання. Уявіть собі рівень деградації цієї людини, яка написала це запитання. То я буду захищати росіян, євреїв, татар, туркменів, всіх. Ви, українські націоналісти, українські патріоти. Ви маєте стати отими героями. Які сьогодні будуть захищати оту землю, на якій ми стоїмо? Вони взяли автомат нашою і пішли в ті ліси. Вони готувалися і боролися з москалями, боролися з німцями, боролися з житвою і з іншою нечистю, яка хотіла забрати в нас нашу українську державу, і треба віддати Україну нарешті українцям. Кажі вам, убеждоному антисеміту, роботи з євреєм Яценюком. А вы знаете, что евреи... Я... <свят> <я в> <писью> а <свят> пан, и, пан Олег выступал против див, то да. я его пытаю. Практически 300 километров разбитых украинских дорог, практически 30 литров высокооктанового топлива А-95 и три морковки с Владимирского рынка. Все ради того, чтобы вручить Арсению Петровичу Яценюку символ президентской власти. Вы знаете, нет. сколько платят? А, нет. Ну, просто у кого не спрашиваем, никто не, не может объяснить. И никто не скажет. Немного. Никто не скажет. Ну, типа 100 рублей. Не, нет, меньше меньше. 100 рублей 50. Ты, Ты шо? Серьезно?